Всем привет, вы на канале Данилка ТВ. Сегодня я с семьей еду на Кипр. Ребята, вот я уже в самолете. Вот. Включусь, когда взлетел. Ребята, вот я вышел из аэропорта и сел на автобус. Вон имели, как у них построены, видишь, дома, не прямо как у нас. Ваша гостиница здесь близко, с правой стороны. С правой? Да. Но вы когда... Ребята, вот такая вот гостиница. Снаружи. Мы уже приехали. Ребята, вот что я взял себе. Картошку, салат, рыбу, тост, сухарики и суп. Такой здесь туалет. Еще фрукты Дальше есть. Так что, Андрей, эти фрукты кровать. есть. Ну ладно. И следующая кровать. Здесь есть фрукты, чипсы, орешки. Вот вода есть. Телевизор есть. И вон бассейн. Вот теннис стоит. И здесь можно посидеть. Ванна у другого номера. И здесь есть еще такой вот шкаф. Вот балкон у другого номера. Вот так же. Звезды. И у меня. Вот что я взял себе на завтрак. Сок мультифруктовый, яйцо, кофе и тост. Вот бассейн поближе. Мы спустились. Уже я позавтракал. Вот это все ближе. Отель. Там еще джакузи есть. Есть еще такой маленький бассейн. Сейчас мы пойдем на море. Иду поближе к морю. Катера там, камни. Вот здесь камни под ногами. Ребята, я заказала себе вот такую лапшу куриную и манты. Потом мама заварит. Ребята, вот мне уже принесли суп. Ребята, вот мне уже принесли манты. Ребята, вот что я взял себе на десерт. Мороженое с маркой. Взял мороженое, моя сестренка тоже. Вот такая штучка осталась. С одной стороны море, а с другой стороны отели, здесь пальмы, цветочки, мусорки. Ребята, мама с папой ходили в магазин, купили вот такие шорты, штаны вот такие и вот такие штаны, которые на мне. А еще они купили вот такой фонарик, который светится на солнце. Завтра я вам его покажу. Ребят, а сестренки купили вот такие шортики
И вот такое платье. Горошинка. Ребят, вот я пошел на обед и взял себе такой салат, курицу, булку и рыбу. Ребята, вот такой вид у нас здесь вечером. Вон там море. И я решила сегодня распаковать вот этот цвет. А протестим мы его завтра. Сейчас я его... Ребята, сейчас я ее открою. Вот такая прикольно открывается. Ой, не той стороной открою. Здесь, значит, инструкции. Поролончик у нас есть. Еще поролон. И вот сама эта штучка, которую мы разберемся завтра. Ведь она светит от солнца. А как вы видите, солнца нет. Ребята, вот идем, гуляем сейчас. Вот, по отелям всяким. Моя сестренка и бабушка. Вон здания здесь, всякие кафешки. Вот такое здесь меню. Может, исходим сюда. Ребята, вот я уже не прошел. Вот наши номера. Номер. Сейчас вам покажу вид. Вот. Ребята, вот я уже и проснулся. Вот утро. Сейчас пойду назад. Ребята, вот что я взял. Андрей сделает. Тост. Я смешала тут и это. Мы ходили в супермаркет и купили вот такой вот водный мячик. Еще такой, моя сестренка. И такие интересные ракетки, чтобы играть на море. Это вода, а еще, кстати, вот такие ложки. Вот, прикольно. Ребята, мы гуляли и нашли вот такую детскую зону. О, сестренка катается. Покажи, как катаешься. Вот. Есть всякие горки, есть качели. Вот лазать. Сейчас я вам покажу. Залезно. Сейчас я Ребята, вот мы с сестрой проголодались. И с бабушками тоже. Вот они взяли мороженое. И мы тоже. Я взял мороженое и еще вот такие пельмени печенье. Вот такой здесь вид сверху. И сейчас я пойду туда. Вон моя сестренка лезет. Снимаю. Такой вот вид здесь сверху. Куда я залез? Вон там моя сестренка лезет. Вон мой друг. Я с ним только что познакомился. Вот он тоже лезет. Ребята, сейчас мы идем в торговый центр. Вот. Ветер дует. Вон сестренка. Ребята, в общем, мы сейчас шли в торговый центр и увидели вот такие красивые фонтанчики. Вот, смотрите. Грязная такая вода. Вот сам фонтанчик. А еще здесь есть кафе. Ребята, вот мы в переулочках торговых центров, всяких магазинов. Сейчас пойдем в магазин обуви. Ребята, мы зашли в следующий магазин и увидели вот такие прикольные разные часики. 139? Сумки. Такой вот, ребята, следующий магазин настольных игр. Ребята, вот мы дошли до торгового центра. Вот так он выглядит. Ребята, сейчас мы зашли в кафе и заказали пиццу маргариту и пепперони. И ждем. А, да я. Вот нам принесли вот такой. Я уже хорошо. Очень вкусно. Вот пицца. Так, я сейчас тарелочку возьму. И вторая. Пепперони и маргариту. Пойдем. Ребята, все мы покушали. И сейчас идем в отель. Включить, когда буду там. Ребят, вот мы пришли в отель. Вот моя сестренка сидит. Я же вам обещал показать
как будут работать эти фонари. Сейчас я вам покажу. Вот два фонарика. Как вы думаете, какой из них горит, а какой нет? Пишите в комментариях. Давайте узнаем. Как видите, слева этот фонарь, который у нас не горит. А справа этой шестеренки он зарядился от солнца. Конечно, сейчас солнца нету, но он зарядился от света и от солнца. Вот так он горит. Покажем вам еще ночью. Ребята, вот обычно у нас вот такой полник бывает. С видом мы на балкончике сидим и кушаем здесь всякие вот такие вкусняшки. Вот такие тублерон, которые я купил в самолете. Никак не доедим. И вот с этими фонарями играем. Ребят, вот я уже и пообедал. И мы купили вот Smarties. Это теперь мы даемся в такие вот прикольные штучки. И сестренку тоже взяла. А еще мы взяли клубнику. Сейчас нам ее дадут. Мы ее вам покажем. Ребята, вот, в общем, все, что мы купили. Smarties, клубника и еще один Smarties.